утром солнышко встает, нас на улицу зовет, смотрит весело с небес. Просыпайся, Шишкин лес, родники в траве звенят, брызги радугой стоят, смотрит солнышко с небес. Умывайся, Шишкин лес. Здравствуй, здравствуй, Шунечка. Ой, а что с тобой случилось? Ты что, заболел? Откуда это ты взяла? А почему ж ты тогда лежишь и не встаешь? Уже пора на улицу бежать, а ты все под одеялом нежишься. Ну и что, а если мне никуда бежать неохота? И играть ни во что не хочется. Ага, сначала поиграешь, потом игрушки за собой выбирать придется. Надоело. Лучше, Шунечка, я сегодня вообще ничего делать не буду. Буду целый день на диванчике лежать. Но ведь это же очень-очень скучно. Тем более, что сегодня такое замечательное утро. Всем здравствуйте. Ура! Тетушка Дарья пришла. Тетушка Дарья, а почему это вы сказали, что сегодняшнее утро замечательное? Ну, а каким же оно еще может быть, если... По дороге к вам я увидела столько всего интересного. Вы только представьте себе. Травка, муравка, сосна поднялась. Птица, синица за зерна взялась. Зайка за капустку, мышка за корку, детки за молоко. Полетел на луг жучок, умыл лапкой носик. Поднимайся, мой дружок, вставай, коксик. Я уже от этой песенки вся лень куда-то улетела. Захотелось посмотреть, что вокруг происходит. Шунь, бежим на луг. Бежим, только сначала надо умыться. А ну-ка, где у нас тут водичка? Водичка, водичка, умой мое личико, чтобы щечки краснели, чтобы глазки блестели. Ой, ну и водичка. Прям чудесная какая-то, веселая. О, каким я от нее симпатичным-то стал. Как у нашего кота шубка очень хороша. Как у котика усы удивительной красы. Глаза смелые, зубки белые. Выйдет котик в огород, вплошится весь народ. И петух, и курица. А чем угощать? Вкусной кашей, конечно. Ложку с чашечкой бери и за стол скорее беги. Там каша сладенько разварена, мягонько. Вкусная, душистая, маслицем политая. Хороша каша. Еще бы. О, смотрите, курочка шагает. Курочка, рябушечка, куда идешь? На речку. Курочка, рябушечка, зачем идешь? За водой. Курочка, рябушечка, зачем тебе вода? Цыплят поить, они пить хотят, на всю улицу пищат. Напоила курочка цыплят, посмотрела, а на птичьем дворе настоящее веселье. Наши уточки с утра кря-кря-кря, кря-кря-кря. Наши гуси у пруда га-га-га, га-га-га. Наши гуленьки вверху гу-ру-гу, гу-ру-гу. Наши курочки в окно ку-ку-ку, ку-ку-ку. А наш Петя-петушок рано-рано поутру всем поет ку-ка-ре-ку. Разбудил петушок пастушка, а тот взял рожок и отправился на лужок коровок пасти. Рано-рано поутру пастушок ту-ру-ру-ру. Вышел в поле пастушок, он играет в рожок. А
вернешься вечерком, нас напоишь молочком. От вкусного молочка никто не откажется, тем более после такой хорошей прогулки. Так она тебе понравилась? Конечно, понравилась. Правильно, тетушка Дарья, вы сказали. Утро сегодня замечательное. Столько интересного увидели. И еще увидим. Я ведь сейчас опять на улицу пойду. И мы с тобой пойдем. Правда, тетушка Дарья? Ну, конечно, мои дорогие. Только сначала давайте попрощаемся с ребятами. До свидания, мальчики и девочки. До встречи. Всего вам самого доброго, дорогие друзья. Ангела-хранителя. Время быстро пролетело, утро сказкой прозвенело, улыбнулось облакам, новый день приходит к нам.